Всем добрый день, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня я с вами хочу поговорить о страхах. Страх, как и любая эмоция, живет в нашем теле. И отчасти мы должны быть ему благодарны. Он нас защищает, он нас оберегает, но тем не менее он влияет на нашу жизнь и мешает нашему росту и нашему процветанию. Поэтому тема сегодня: я с легкостью и благодарностью отпускаю все свои страхи и иду навстречу своей счастливой, процветающей жизни. Можете дописать в радости, в богатстве, в любви, все, что пожелаете. Дальше прошу вас остановить видео и завести таймер на 2 минуты, проделать упражнения, разогреть ваши нейронные связи и напишите первое, что придет в голову. Я это упражнение уже проделала. У вас очень яркий свет, я думаю, вам просвечивает. Я пишу на обратной стороне листа, на котором рисую. Меня мои слова очень сильно удивили, очень сильно впечатлили. Вот. И сейчас об этом подробнее поговорим. Что такое страх? Люди, как правило, имеют какой-то алгоритм в своей жизни, которому следуют. У кого-то защитный механизм, да, защитный алгоритм, защитный механизм, и когда человек чувствует какую-то опасность, он делает все, чтобы в нее не попасть. Так вот, страх перед будущим, страх одиночества, страх за свое здоровье, страх остаться одному, страх какого-то карьерного роста. Опять же, если вы желаете увеличить ваши доходы, например, вам для этого нужно устроиться на другую должность, да, получить повышение. И вы боитесь ответственности, вы боитесь. Поэтому найдите на листе свой страх, какой он. Подышите. Страх денег. Как вот он выглядит? Страх больших денег. Представьте, что вы запредельную для себя сумму. Какая она? Боитесь ли вы ее? У меня есть не страх больших денег, у меня есть страх остаться без денег. Вот такой вот он. У меня есть страх волнения перед будущим. Как жить? Где жить? У меня есть страх за здоровье моей семьи, моих близких. У меня есть страх, как у любого человека, у меня есть какие-то страхи, которые я даже не могу их назвать. Ну, пусть они будут какими-то вот такими. Что мы делаем со своим страхом? Надо его обезопасить, заключить в круг там, где есть гармония. То, что заключено в круг, оно для вас безопасно. Ощутите, как меняется ваше пространство внутри вас. Как что-то, нечто вдруг перестает управлять вашей жизнью. Видите, я сразу не веду круг, я примиряюсь, я думаю, как он пойдет. Потому что я сразу понимаю, что работа в конечном итоге должна мне понравиться. Вот прям большой мой страх. Я думаю, тут отчасти можно карту планеты нашей нарисовать. Страх за здоровье. Да, я боюсь. Но я боюсь не за свое здоровье. Мне очень важно здоровье моих близких. Ну и с этим вот что-то надо делать. Подышите, ощутите, приметьтесь.
Может быть, даже вот здесь вот у меня 2 круга будет. Когда вы заключаете в круг, вам больше не страшно. Он больше не имеет над вами власти. Он больше не предоставляет для вас опасности, ваш страх. Ваш страх – это защитный механизм. Только одно дело, если бы вы Тирекса боялись, огромного вот динозавра, да, и он ходил здесь рядом с вами. А другое дело, что вы просто боитесь. Вы боитесь, что, условно говоря, у вас кто-то отберет ваши деньги. Вы боитесь остаться одни. При том, что в мире живет 7 миллиардов человек, вы боитесь остаться одни. Такое невозможно. Вы это понимаете. То есть все ваши страхи, они просто программы в вашей голове. И вы их только что заключили в круг. Вы их гармонизировали. А вот теперь можно начать проводить линии. И растворять все ваши страхи в пространстве, чтобы они для вас не предоставляли никакой опасности больше. Растворите их. Почувствуйте. Почувствуйте уверенность, спокойствие. Доверьтесь своей жизни, доверьтесь своему телу, доверьтесь своему ощущению. Выходить из зоны комфорта всегда волнительно. Всегда волнительно менять что-то привычное вам. И это неудивительно, что ваш организм сопротивляется. Он и будет сопротивляться. В далекие времена для нас это было важно, чтобы выжить. А сейчас это просто мысли, это просто программа в вашей голове. Когда вы можете наглядно представить то, что вы боитесь, вы можете с этим уже как-то работать и менять. Вы боитесь начальника. Что он вам сделает? Вот лично вам. Кроме того, что не разрешит поехать в отпуск в желаемые даты, откажется давать повышение по каким-то, опять же, причинам. Но только его решение не давать вам повышение, например, его решение вызвано вашими мыслями. Человек сам создает все то, что он имеет в жизни. Если вы чего-то боитесь, вы, соответственно, именно это и притягиваете в жизнь. Боитесь одиночества, вы одиноки. Боитесь больших денег, у вас нет денег. Я уже вас много раз спрашивала, какая сумма для вас, лично для вас, комфортна, чтобы взять, выйти на улицу с ней. Разумеется, в сумке где-то, да, ну просто вот выйти на улицу и проехаться в общественном транспорте. Максимальная сумма. Я не говорю, что вам должно быть супер удобно. Но чтобы вы могли это сделать без ужаса, страха за свою жизнь, за свое здоровье, общественный транспорт. Вы. Какая сумма?
по себе скажу, я проверяла. Очень неожиданно проверяла случайно метро, мегаполис. У меня в сумке был $1 000 000. Капец, как тяжело. Сумка, чтобы вы понимали, была огромная. Мне было страшно, но после того раза мне больше не страшно. То есть не самый, конечно, идеальный вариант борьбы со своими страхами взять огромную кучу наличных, да, и поехать в общественном транспорте в одном из крупнейших городов мира. Но вот так сложилось. Что с вами случится, если вы вдруг останетесь одна? В мире живет 7 миллиардов человек. Вы априори не можете быть одна. Да, мы всегда в этом мире с людьми, и мы можем быть одиноки. Я это прекрасно понимаю. Но почему вы не можете найти гармонию внутри себя? Почему вы думаете, что... Вспомните подростковую свою любовь. Вы же наверняка умудрились испытать это ощущение, когда вот либо он, либо никто, а сейчас вы наверняка счастливая жена, мама 2, там, 3 детей. Вы же не остались в итоге одна. Поэтому все страхи, которые есть в вашей голове, я думаю, сейчас в силу каких-то там обстоятельств многие могут волноваться, когда они поедут в отпуск, когда они еще раз увидят ту или иную страну, а получится ли там деньги сохранить. У каждого свой страх, и его нужно просто отпустить, потому что когда человек имеет страх, у него появляется... Страх влияет на его жизнь, и, соответственно, человек очень часто способен совершать необдуманные поступки, например, да, какие-то рискованные, в рискованные какие-то идеи идти, вклады, что-то делать. Что-то, что не стоит, да. Весь ваш страх, он придуман вами. Он находится в вашей голове. И никто, кроме вас, не может его обуздать вместо вас. Поэтому, если мы его сгармонизируем, он перестанет представлять для вас опасность. Прежде всего, очень важно остановиться и задать себе вопрос, почему вы этого боитесь. Очень яркий пример здесь маленькие дети. Там маленький ребенок, вы его спрашиваете, но он там не хочет с горки ехать в аквапарке или еще где-то. И вы его спрашиваете, чего ты боишься? И дальше ребенок начинает вам полностью отвечать по пунктам, если вы, разумеется, научили его отвечать, а не просто плакать. Да? Очень важно научиться этому с детства. Ну, если мы с вами не сумели, да. Итак, чего ты боишься? И вот он вам скажет, я боюсь темноты. Хорошо. Я боюсь, что я поцарапаюсь. Хорошо. А вот в темноте ты боишься. Почему? Ну, потому что там ребенок скажет, например, там какой-нибудь паук, или там что-то страшное, что-то невероятное. Вы же понимаете, да, что пауков в горке в аквапарке нет. Это можно просто объяснить. И вот вы объясняете, и ребенок перестает бояться. Точно так же и с вами. Как только вы поймете, что это за страх, как только вы спросите себя, почему вы этого боитесь, это все сразу перестанет казаться таким страшным. Мне очень страшно переезжать всегда, хотя я люблю это дело.
Мне волнительно, подойдет ли мне климат, мне волнительно, понравится ли мне новый дом, несмотря на то, что у меня достаточно хороший язык, я спокойно себя чувствую в любой стране мира. Но вот, а вдруг тут что-то пойдет не так? Чего вы боитесь? Это просто ваш страх. Язык всегда становится лучше, когда вы на нем разговариваете. А, Деньги, но без денег я тоже не останусь. У меня очень много источников дохода. Просто я хочу больше. Вот. Я всегда хочу больше, я всегда хочу больше денег. Я знаю, как ими распоряжаться, на что их потратить и как сделать счастливыми людей в мире на эти деньги. А еще я полностью доверяю себе и своей жизни. И все, что я делаю из состояния любви. А там, где есть любовь, там нету страха. Вы должны полюбить себя и найти. Можете, я не помню, какой фильм был, и там маленький ребенок боялся своего тренера, потому что он на него все время кричал, и папа ему, по-моему, сказал, ну, папа или кто-то, whatever. Так ты представь, что он там цыпленок, и ну, маленький цыпленок вот прямо от курицы. И мальчик стоял и видел, как этот злой тренер, который на него кричит, он там цыпленок. Но сам факт, мальчик перестал его бояться, дрожать, перестал воспринимать его крик, потому что иногда так бывает, что люди воспринимают то, что вы им хотите сказать, только через крик. Но при этом, если вы вдруг кричите, очень важно не отдавать свои эмоции, чтобы не наткнуться на энергетических вампиров, я бы так сказала. Вот, и ребенок перестал бояться. Также вы, если вам вдруг страшно чего-то, если не можете в этот момент сесть и нарисовать все, что хотите, представьте, что это что-то безобидное для вас. Ну как на вас, например, негативно, что вам плохого, точнее, может сделать клубника или там утенок или цыпленок, все что угодно. Но вы в безопасности. Вы должны понять одно, вы в безопасности. Ваш страх это всего лишь инстинкт самосохранения, не более. Вот такие у меня страхи получились. Совершенно какие-то добрые, милые, безобидные, и ничего в них страшного нет. Мне совсем не страшно смотреть в светлое будущее. Я знаю, что деньги будут со мной всегда. О здоровье я всегда забочусь, не только своем, своих близких. А переезжать я люблю, переезжаю я часто, поэтому не понравится там, перееду в другое место. И как-то все так просто и легко становится. Посмотрите, может быть, вам где-то еще хочется линий добавить.
Может быть, что-то вам захочется изобразить. Но, как вы видите, страх, когда он заключен, он уже не так опасен. И вы даже не помните, где был этот страх. Видите, он потерялся на листе. Как он выглядел, никто уже и не помнит. Никто уже и не помнит, и никто уже и не вспомнит. Можете взять любой карандаш, который вам только хочется, и начать работать с цветом. Просто разукрашивание, архетипирование, но мы называем разукрашивание. Так проще, так понятнее, если вдруг кто-то что-то не понял. Наблюдайте, как меняется ваше состояние. Может быть, к вам какие-то идеи сейчас придут. То, чего вы боялись. Дети, они бесстрашны. Вспомните себя ребенком. Сильно ли вам было страшно забираться на самый высокий забор? Это было интересно, это было приключение. Просто взрослые слишком зацикленные. Это неплохо. Мы несем ответственность за себя, за свою жизнь, за жизнь других людей. Но тем не менее вы точно такой же ребенок. Просто вам чуть-чуть больше лет. И не всегда стоит испытывать страх. Вселенная, она, неважно, тут верите, не верите, она изобильна, она щедра, она заботлива. Я часто это говорю и еще раз повторю. Она намного мудрее и опытнее нас. Она не поставит вас в такое положение. Значит, вам для чего-то это нужно пройти. Любые страхи, они просто в вашей голове. Если так подумать, страшно может быть абсолютно все. Даже выйти на улицу. Там машины ездят. Да и дома, знаете, если залезть на стол, то падать будет очень высоко. Но тем не менее, вы же ходите дома. Можно даже с кровати упасть. Перестаньте бояться. Это просто программа. Программа самосохранения, которая преподнесена немножко по-другому. Наблюдайте, как меняется ваше ощущение. Расслабьтесь, доверьтесь этому миру. Когда вы были ребенком, поверьте мне, вашим родителям было очень страшно разрешить вам сделать первый шаг. И вам было страшно. А потом вы встали и сделали первый шаг. А потом вы упали. И что, вы перестали ходить? Нет. Вы продолжаете. Не стоит бояться жить, не стоит бояться всего того, что вы так отчаянно боитесь. Наслаждайтесь, пока есть возможность. Пока вы живы, надо наслаждаться. Хотите ярких ощущений? Прыгните с парашютом. Может быть, тоже боитесь. Это, кстати, отличный вариант для того, чтобы побороться
со своими страхами. Сделать то, чего вы боитесь. Оно тогда по накатанной получается. А с этим страхом справилась, значит, справлюсь и с остальными. Боитесь пауков? Пойдите подержите паука в ладошках. Боитесь, что там, я не знаю, вас собака укусит? Ну, найдите какую-нибудь маленькую, поиграйте с ней. Я, если честно, терпеть не могу собак. Вот, но дети их любят. Пришлось побороть свой страх. Понятное дело, дома я ее не заведу, но я увидела, что не все собаки страшные, и что разумеется, был страх, да, что они там покусают кого-то. Ну, не всегда. Если это случилось со мной, почему это должно случиться с ними? Сейчас другое время, другие люди, другие хозяева у этих собак. Надеюсь, не закидают меня помидорами любители собак сейчас, но тем не менее. Есть еще один для девушек будет актуально страх. Страх поправиться. Идете, покупаете себе огромную шоколадку и едите ее. Просто в этот день ничего не ешьте кроме. И поверьте мне, не прибавится у вас на утро на весах ни грамма. Я только что сама съела огромную шоколадку. Хотя я человек, который вечно худеет. Смотрите в глаза своим страхом, смело. Ничего с вами не случится. Ничего того, что плохо отразится на вашей дальнейшей жизни. Какой-то еще цвет просится, не могу понять какой. Синенький. Наверное, да, синий. Почему синий, не знаю. Создавайте то непривычное в своей голове. То впечатление, которое вы не ожидаете увидеть. Какой у меня еще страх был? У меня был страх, что когда я только вот записала первое видео, я хотела выложить, ходила, собиралась видео. И в итоге я выложила первое видео и как-то не особо обращала внимание, не особо следила, а потом хоп, и большое количество подписчиков, люди пишут комментарии. Я думала, что я буду неинтересна, но нет, я интересна. Опять же, я боялась, что то, что я рассказываю, люди уже знают. Нет, то, что я знаю, не все знают. И кому-то это помогает, и многим это помогает изменить жизнь. Так что если бы я боялась, я бы не познакомилась с вами, а вы со мной. А то, что вы есть в моей жизни, меня радует. А еще кофе, которым вы меня угощаете, безумно вкусный. Поэтому я вас благодарю. Вы у меня самые щедрые, самые внимательные. Вот так вот выглядит теперь мой страх.
И совсем он не страшный. Он просто очень красивый. Линию поля и фиксация. И больше ничего не страшно. Не знаю, почему-то у меня вот здесь вот все собирается, вот здесь вот мне все очень важно. Даже, видите, первый раз, наверное, не деньги, а вот как-то удивительно. Ну что ж, зато развеселилась, настроение веселое, хорошее. Мне больше не страшно. Может быть, что-то другое хочется выделить, зафиксировать. А если вы пробовали держать ладошку, вы знаете, насколько сильно горячим становится пространство, что начинает гореть сама ладошка. Страх, переезд домой. Если честно, аж самой смешно стало. Совсем не страшный у меня страх, а очень даже красивый. И никакой он не злой, а очень даже дружелюбный. Наслаждайтесь своей жизнью и не позволяйте своим страхам управлять ею. Я вас благодарю за просмотр. Я желаю вам счастья. Ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить выпуск новых видео. Хорошего всем дня!